Варю супчик на курином бульоне. Обычный рисовый супчик с поджарочкой. Рецепт рисового супчика у меня есть на моем канале. Можете посмотреть. Сыночек кушает только домашние супы, поэтому варю ему на море домашний супчик. Вообще в столовую не очень любит ходить, поэтому все жидкое стараюсь готовить дома. Вкусный получится супчик, наваристый. Такой. С лавровым листиком. Лавровый листик местный. Нам можно его брать и использовать для приготовления. Вот такой вот свеженький. Вот такое небо, идет дождь, мелкий дождь, поднялся ветер, шторм, волны, такая погодка. Но мы отправились играть в баскетбол, да, сын? Несмотря ни на что. Мы идем на площадку играть в баскетбол. Зачем такое время? Сейчас дождь. Ну, не боимся. Мы все равно будем играть в баскетбол. Да, Ладон? Такая собачка. Сутулка. Песня наша, да? Наша? Да, За ростовскую братву. Да? да, за ростовскую братву. Ну что, тучу заканчивать. Пап, песня за ростовскую братву. Нет. Классно здесь, так супер. Это отдых. Обязательно придем сюда. Курить кальян, сейчас раздыть на пенную вечеринку. Да, старт 23:00.
Thank